Здравствуйте, в студии Николай Борисов и обзор чрезвычайных происшествий. Понедельник стал тяжелым днем для якутских коррупционеров разных уровней. Так, Сахаплемобъединение оштрафовано за коррупционное правонарушение на 1 миллион рублей. Как сообщили в прокуратуре региона, установлено, что бывший руководитель АО «Сахаплемобъединение» действия от имени в интересах общества незаконно передал двум депутатам Государственного собрания Илтумен денежные средства в общей сумме 900 тысяч рублей за совершение действий, входящих в их служебные полномочия. А именно за содействие в части обеспечения из бюджета республики дополнительного финансирования юридического лица, говорится в сообщении. В связи с этим дело было возбуждено по статье «Незаконное вознаграждение от имени юридического лица». Напомним, в прошлом году в Якутии разгорелся коррупционный скандал, связанный с экс-народными депутатами Александром Уаровым и Дмитрием Савиным. Следствие считает, что они получили взятку от генерального директора Сахаплемобъединения Степана Охлопкова. Продолжаем коррупционную тему. Экс-глава Ярославского наслега Ленского района республики получил 4 года условно за хищение с использованием служебного положения. Он признан виновным в совершении сразу 3 эпизодов преступлений, предусмотренных статьей присвоения, то есть хищение чужого имущества, совершенное лицом с использованием своего служебного положения. Глава заключил фиктивные договоры с одним из индивидуальных предпринимателей на уборку снега с крыш, ремонту жилого фонда и поселковых дорог. Работы не были выполнены, а деньги переданы самому главе. Сумма ущерба составила около 250 тысяч. И еще одно дело о коррупции. Директор Актемского филиала Якутской сельхозакадемии задержан по подозрению в получении взятки. По данным следствия, 20 февраля и 7 марта текущего года исполняющий обязанности директора получил от руководителя коммерческой структуры взятку в виде денег за заключение договоров возмездного оказания услуг для использования предмета договора в личных и коммерческих нуждах. Общая сумма полученных денежных средств будет установлена в ходе следствия. Факты получения взяток задокументированы сотрудниками Управления ФСБ России по Республике Саха-Якутия при проведении оперативно-розыскных мероприятий. Подозреваемый задержан, решается вопрос об избрании в отношении него меры пресечения. В настоящее время в рамках уголовного дела проводятся необходимые следственные мероприятия, направленные на установление всех обстоятельств произошедшего, а также сбор и закрепление доказательственной базы. Расследование продолжается. К федеральной повестке в Москве возбуждено уголовное дело в отношении матери, которая бросила свою 5-летнюю дочь одну в квартире на длительный срок. У ребенка предварительно отсутствуют социальные навыки. Обнаружены признаки анорексии, а также вросшие в кожу шеи украшения. Со слов соседей, мать ребенка отсутствовала дома несколько дней. Ребенок доставлен в реанимацию одной из городских больниц. Мать задержана по статье «Покушение на убийство». Следователи устанавливают причины произошедшего. Международным происшествием в результате нападения неизвестных на ночной клуб в Мексике погибли по меньшей мере 15 человек. Это произошло через несколько дней после того, как президент отдал приказ о поимке главаря одной из местных банд по кличке Эль Марро. Штат отличается высоким уровнем насилия, что объясняется соперничеством преступных группировок, рассказывает Сергей Берец. Не менее 15 человек убиты в субботу в ночном клубе в городе Саламанка в мексиканском штате Гуанахуато. 7 получили ранения. Такие данные привела прокуратура. Пока неизвестно, кто именно атаковал мужской клуб «Ла Плая». По словам очевидцев, к заведению на 3 фургонах подъехала группа вооруженных людей. Они ворвались внутрь и открыли огонь. Местные средства массовой информации связывают инцидент с борьбой преступных группировок за нелегальный рынок нефтепродуктов. Бандиты занимаются хищениями топлива с НПЗ в Саламанке, а также из трубопроводов.
Ранее на этой неделе президент Мексики Андрес Мануэль Лопес Обрадор отдал приказ о проведении операции с целью поимки главаря одной из преступных группировок Хосе Антонио Епеса по кличке Эль Марро – Молоток. Ему, как пишут мексиканские издания, пока удается скрываться. Недавно он ушел от погони по подземному туннелю, ведущему из его дома в городке Санта-Роза-де-Лима. Власти бросили против нефтяной мафии подразделения морской пехоты и федеральной полиции. Бандиты платят местным жителям деньги, чтобы те препятствовали действиям правоохранительных органов. Саламанка в штате Гуанахуато является центром автомобильной промышленности. Здесь работают заводы концернов Volkswagen, General Motors и Toyota. В то же время число убийств в штате удвоилось за последний год, что превратило его в одно из самых опасных мест в Мексике. Президент Обрадор объявил войну с преступностью одним из приоритетов своей внутренней политики. На этом пока все. Берегите себя.